Вика, постой. Вика, постой. Оставь меня в покое. Вика, дай поговорим. Да оставьте меня, я тебе Вика, все уже сказала. Цветы, это обыкновенные цветы, это просто подарок. Я тебе сказала, что все уже закончилось. Все. Что закончилось? Все. А мое мнение тебе не интересно. Не интересно. И Вика, я не хочу тебя потерять. Ты меня слышишь? Ты меня давно уже потерял, ты понял? Навсегда. Что значит навсегда? Что значит навсегда? Ты сама себе сможешь сказать навсегда? Да пошел ты. Ты же любишь меня. Вика. Ба, ты не спишь? Иди сюда. Где ты была? Я, конечно, не хочу вмешиваться, но ты не должна так поступать. Ты уже вмешиваешься, ба. Мы не так часто с тобой видимся, чтобы ссориться. Когда-то нужно поговорить. Ты сама себе выбрала мужа и... Да, я люблю Сашу. А я слышала... Ну, что ты слышала? Сплетни. С каких это пор ты идешь на поводу у сплетен, ба? Мне 25 лет, я взрослый человек. Я в курсе. Поэтому определись со своими мужчинами сейчас. Потом будет сложнее. Саша тебя любит. Ты любишь Сашу. Роди ребенка. Ба, я сама разберусь. Пожалуй, я пойду. Спокойной ночи. Угу. Если тебе все это не нужно, зачем надо было всех собирать? Ну, прости меня. Ты же обещала. Ему нужно было еще раз объяснить. Не веришь? После всего, что было? Ну, хочешь, я уеду. Решай сама. Пойдемте со мной. Пойдемте. Пойдемте со мной. Жена? Ага. Запомни, Вика. Ты мне ничего не говорила. Я повторю это кому угодно. Его убил Радин. Доказательства? А нет никаких доказательств. Сами все знаете. Ну, что я знаю? То, что ты изменяла мужу? Ну, а какая связь с убийством? Вчера, когда все были на дне рождения, я виделась с Радиным. Последний раз между нами уже ничего нет, но он этого не понимает. А о чем вы говорили? Ни о чем. Не было никакого разговора. Просто я сказала, что у меня есть муж. Теперь нет мужа. Прямо шекспировские страсти какие-то. Вы поймите,
Вика, сейчас никто никого из-за ревности не убивает. Тем более Радин. Нет, я лучше знаю. От него просто так никто не уходит. Если он сам этого не захочет. Арестуйте его, пожалуйста. Проведем расследование. Если будут основания, арестуем.